Я полностью поддерживаю Ивана Васильевича о тех вопросах, которые он поднял. Он бы мог бы глубже рассказать, но это не то место. Но его вопросы очень серьезные, очень правильные. И о вопросах экологии из доклада Геннадия Анатольевича мы видели, что большинство людей... Оценку дали негативную, это взрослое, взрослое поколение. Это то поколение, которое помнит, какая была экология. Это то поколение, которое сегодня в больницах и э, пользуется лекарствами. И они сегодня, благодаря общественным организациям и всем тем, кто поднимает эти вопросы, понимают, откуда же эти болячки в конечном итоге появляются. Ну а я еще позволю себе пройти вокруг города буквально двумя предложениями. Начиная с Масаны, это конечно однозначно сумасшедшая проблема города. это белоус, это загрязнение водоему, это загрязнение подземных источников, это полностью экологическая катастрофа во всей этой территории. Дальше мы идем. Э, Стовки на капичеоче. Сколько бы мы здесь не говорили, сколько бы мы э, не показывали пальцем друг на друга, ни один не пострадал, ни один чиновник не был наказан за то, что 2 миллиона ушло, за то, что проект был готов, и уже на сегодня столки на были бы переработаны. И уже сегодня можно было бы зарабатывать деньги на том оборудовании, которое бы у нас стояло. Уже сегодня у нас бы освободилось, если мне не изменять память, там 6 гектаров земли, которые можно использовать для строительства того же самого мини-перерабатывающего завода или еще чего-то, и не искать где-то дополнительную землю. Дальше мы спускаемся по кругу. Мы видим, э -э -э -まあ, можно много говорить, э -э улицу Крапивницкого никто даже и не вспомнил. Даже разговоров про это нет. 73 год, хоть и на фашистов кивали, что это они разбомбили, но подземное озеро существует, бензиновое. Любой из нас сегодня может пойти, копнуть лопатой, бросить спичку и будет гореть. Земля горит. Люди живут, люди выращивают пищу, вековые дубы усыхают, Здесь 100% процентов с вами согласен Что управление экологией И инспекция экологическая областная Вообще палец от палец не ударяет Но как бы и городские власти Усведомлены в этом вопросе Но по барабану Там люди живут, вы посмотрите на тех людей Вы придите, даже им в глаза посмотрите Ну я не хочу их обидеть Но ну, вот это какое-то гетто Ну вот придите посмотрите Они, Потому что они живут на бензиновом озере Они выросли, они родились на этом озере Они кушают с этого озера